Добрий день в ефірі. Програма Люди. І сьогодні у нас в гостях організатор та засновниця тренінгової компанії Олором Консалтінг Ольга Редзюк. Олю, добрий день, доброго дня. Ольга Редзюк – директор тренінгової компанії Олером Консалтінг. Організація займається розвитком і формуванням сучасних напрямків підвищення рівня знань для лідерів бізнесу, директорів компаній, бухгалтерів, менеджерів і всіх, хто ухвалює відповідальні рішення. На сьогоднішній день компанія є однією з провідних вітчизняних організацій, яка спеціалізується на консалтинговій підтримці українських та зарубіжних компаній. Отже, 30 квітня в Києві вперше відбудеться бізнес-форум на тему Епоха змін нові стратегії. Давайте деталізуємо, як виникла ідея організувати такий захід, а також хто допоміг в організації. Ви знаєте. Дело в том, что всегда все происходит, как должно происходить. Я уже много лет мечтала привести Ричарда Брэнсона в Украину и организовать его выступление в открытом формате. Это, с одной стороны, моя мечта, реализация моей мечты. А с другой стороны, видя, какая сейчас ситуация у нас в стране и какие бесповоротные изменения происходят, в первую очередь, в мышлении украинской нации, в моменте становления европейской, как бы консолидации такой, то я увидела, что именно сэр Ричард Брэнсон, как никто, может послужить вот таким движущим, эмоционально вдохновляющим аспектом для того, чтобы сейчас поддержать бизнес-элиту, бизнес-сферу Украины, предпринимателей и активных людей, которые заинтересованы двигаться вперед и развиваться. И по большому счету, чтобы приезд Ричарда Брэнсона не только стал моей реализацией моей мечты, а еще и в определенной степени миссией для страны. Почему вы выбрали именно такую тему «Эпоха змін, новые стратегии»? Эта тема сейчас актуальна как никогда, потому что в настоящее время, можно сказать, что это вызов для бизнеса, это вызов для бизнесменов. Сейчас люди активные, люди действительно верящие в потенциал страны, они готовы принять этот вызов и двигаться вперед. Но э, ситуация, можно сказать, у нас, да, эпоха перемен. Почему? Потому что кризис, потому что у нас сейчас состояние, можно сказать, и несколько и как военное и кризис экономический. И сейчас, применив только нестандартные подходы, изменив свое мышление, можно идти вперед и развиваться. Mm -hmm. И поэтому эпоха перемен, новая стратегия, новые возможности. И мы хотим предоставить участникам форума именно после мероприятия уже внедрить услышанные от мировых спикеров видения, подходы, практики в своих компаниях и в своих командах. Это такая себе новая хвиля, правильно? Можно сказать, что так, да. А познаем нас и структурой форума, как он будет проходить? Я хочу сказать, что форум у нас это такое большое мероприятие, и оно даже не однодневное, потому что еще будет серия мероприятий после форума в рамках форума Ван Украин. Главный спикер – сэр Ричард Брэнсон. И дальше мы подбирали спикеров, которые по философии, по видению бизнеса они полностью, скажем, поддерживают идеи mm -hmm. Сарарича Брэнсона или дополняют его идеи новыми нестандартными подходами. Будет форум проходить с 10 утра до 6 вечера. Дальше у нас идет немножко разделение, потому что один сектор – Будет участвовать в мастер-классе Джона Ванейкина, посвященного лидерству. А два других сектора это Platinum и Diamond. На закрытой сессии с сэром Ричардом Брэнсоном будет mm -hmm. участвовать. Это уже такое обсуждение, диалоги, вопросы, ответы. И mm -hmm. далее уже сектор Платину. Для сектора Платина будет предоставлена возможность ужина с сыром Ричардом Брэнсоном индивидуальных сессий, фотосессий после форума все перемещаются на автопати. Автопати мы будем проводить в Делюксе, в ночном клубе, и там готовится целая программа, целая такая вот вечеринка, можно сказать, бизнес-вечеринка, чтобы людям было комфортно пообщаться, какие-то завязать более уже близко бизнес-контакты, отношения, то есть познакомиться на самом форуме, но здесь уже вечером можно будет обсудить какие-то какой-то потенциал совместной mm -hmm. деятельности. И очень будет много людей из других стран, приедут, и мы это рассматриваем как возможность еще инвестиций и создания совместных предприятий. Такая себе неформальная встреча, правильно? Да, да. И в течение mm -hmm. месяца после форума еще будет проводиться ряд вебинаров, то есть продолжение еще обучения. Сэр Ричард Брэнсон – это известный британский предприниматель. Он же и основатель Virgin Group. Это будет главный спикер форума. Давайте познакомим глядача с этим именем – Ричард Брэнсон. Сэр Ричард Брэнсон – это известный британский миллиардер. Основатель Virgin Group, можно сказать, что это целая бизнес-империя. Это 400 компаний, это 34 страны, в которых работает компания Virgin Group, и достаточно много сфер бизнеса, начиная с космической сферы самой такой экстравагантной, Очень потому что он единственная компания в мире готовящее путешествие для любого человека в космос. То есть только сэр Ричард Брэнсон ведет это направление в мире. Дальше мобильные технологии, это студии звукозаписи, это железные дороги, это авиакомпании, это компании по подбору персонала, компании IT-сферы. То есть в любой, в любой направлении, что становится интересным сэру Ричарду Бренсону, и где он видит возможности сделать лучшее качество, лучший сервис, он развивает деятельность. Масштабно. Да. И можно сказать, его основная философия ⁇ это все, что ты делаешь, делай с любовью и со страстью, люби людей, уважай их. Ричард говорит так, что всегда есть возможности. Ты смотришь сферу бизнеса, которая тебе нравится, ты видишь товар или услугу, которая тебе нравится. И ты должен помнить всегда, что клиент ожидает наилучшей альтернативы. И ту эту альтернативу можешь ждать именно ты. И таким образом ты можешь стать успешным. То есть просто делай наилучшее, что бы ты хотел сделать в этом мире. Давайте зробимо невеличку ліричну паузу і я ось що вас запитаю. Як ви вважаєте, як сер Річард Бренсон досяг такого успіху? А можливо, ви не просто здогадуєтесь, а й знаєте якісь секрети його успіху? Я можу сказати таким образом, що він просто завжди йшов за своєю мрією. І у нього відсутствувало поняття страху. Тобто він просто брав і робив. І одна з його книг так і називається «К чорту все, берись і робить». Это основа его успеха, как бы она не банальная и просто звучала. Он просто брал и делал, угу. несмотря на какие-то установки, несмотря на какие-то стереотипы, он создавал свои правила, он создавал свою моду. Он создавал лучшее и новое, как бы он сам хотел сделать в этом мире. То есть, mm -hmm. если он понимает, что в авиакомпании можно сделать лучше, чем другая авиакомпания, он просто это будет брать, он просто будет брать и делать, mm -hmm. несмотря на какие-то стереотипы и сложности со стороны. То есть это человек движения, это человек азарта, человек страсти, к чему бы он ни прикасался. Это Обычно. самая основная и его причина его успеха. Скажите еще, на какую аудиторию разрахованный форум? Аудитория достаточно сейчас разношерстная у нас получилась, потому что мы планировали как мероприятие для бизнес-элиты, для бизнес-сферы, но мы в процессе уже организации форума увидели, что очень много есть молодых предпринимателей, выпускников вузов, которым интересно послушать известнейших бизнес-спикеров не только в теоретической части то, что они изучали в университете, но и послушать практический опыт. Но это, это ребята, которые будущее нашей страны. И, соответственно, мы не могли не дать возможности поучаствовать в такой вот категории, как выпускники mm -hmm. и молодые предприниматели. А кто еще допомог в организации форума? В организации форума нам помогали достаточно много компаний. Угу. Я очень благодарна за это. Это и Интерконтиненталь, который принимает угу. наших гостей. Это КиАвиа, авиа которые помогли нам полностью организовать перелеты. Угу. Это Лендж Ровер, автомобильный наш партнер. Угу. Ресторан Саваш. Я очень благодарна, что они сделают наилучший сервис для сектора платину. И охранное агентство Шериф. Это, я могу сказать, что лучшее охранное агентство, и тоже они с удовольствием нам помогают. И также очень много-много есть компаний, допустим, вот компания АТБ, тоже mm -hmm. принимает участие как как партнер, поэтому я очень благодарна, что нас поддержали и дали возможность сделать наилучшим образом данное мероприятие. Сэр Ричард Брэнсон – это главный спикер форума, так? А кто еще присоединится и за какими критериями вы подбирали спикеров? Еще присоединится пять спикеров, и мы подбирали спикеров, которые наилучшие в своем направлении. И полностью они или поддерживают сэра Ричарда Брэнсона, то есть философию сэра Ричарда Брэнсона, философию ведения бизнеса, или дополняют интересными моментами, что позволит нашим уже бизнесменам полностью для себя, знаете, как бы получить инсайты и применить их в реальной жизни. Например, Габар Джордж Берт. Это один из основателей стратегии Голубого океана, uh -huh. который говорит о том, что не останавливайтесь, не тратьте свои силы на конкурентных рынках, ищите новые возможности, ищите голубые океаны, не застревайте в Красных океанах uh -huh. и не находитесь на уровне войны. Да? Делайте лучшее, ищите новое, расширяйтесь. Дальше. Это Фредерик Харрен, интереснейший предприниматель, интереснейший бизнесмен. Он сам из Швеции, но сейчас он живет в Азии, в Сингапуре, в Бангкоке. Проводит свои мероприятия, семинары, конференции по всем странам мира. И Он является одним, одним из лучших специалистов по внедрению креативности в бизнесе. И его книга называется Которая 100 идей. Она внесена в топ-100 лучших книг современности по бизнесу. Дальше. Это у нас Евгений Чичваркин Можно сказать, что это современный экстремал бизнеса, который, несмотря на экономические и политические притеснения в свою сторону, в любой стране, где бы он ни жил, он может создать бизнес и приносить удовольствие и радость людям, а себе достигать миллионные потоки денег для себя. И также это Джон Ван Эйкен антикризисный стратег, прекрасный мотивационный спикер. У него одно из направлений — это психология поведения. Хорошо, прекрасно владеет управленческими технологиями и сам по себе прекрасный оратор, то есть который может не только дать интересные стратегии бизнеса, но и еще и зарядить людей эмоции, энергии. Для нас сейчас, для нашей бизнес-среды это достаточно актуально. Потому что mm -hmm. в воздухе везде витает атмосфера, можно сказать, эмоция страха, эмоция сомнений. Знаете как, то есть принять вызов, несмотря на нестабильную ситуацию в стране, несмотря mm -hmm. на сомнения какие-то, а двигаться вперед, это и будут те лидеры, которые дальше смогут в полной степени реализовать свой потенциал и потенциал mm -hmm. нашей Украины. И также интереснейшего спикера мы пригласили – это Бен Сандерс. Он впервые будет в Украине. Это человек, который покорил северный и южный полюс. И северный полюс он покорил 26 лет. Это третий человек в мире, который смог просто сам на лыжах достигнуть такого, таких возможностей. И он является исследователем не только географических, но еще и физических и умственных возможностей человека. Как раз вот Бен Сандерс и говорит, что невозможно это всего лишь мнение. Угу, своего слова. Да. Человек может все достигнуть, что есть в его воображении. А когда-то Бена Сандерса вдохновил Ричард Брэнсон. Его технология построения бизнеса, его взгляды на жизнь, его мышление, еще юного Бонна Сандерса, вот вдохновило, чтобы что-то тоже сделать такое, чего mm -hmm. никто не делал. Поэтому я думаю, что он даст очень хороший такой вот посыл, что действительно вы все можете. Да, сложно, да, непросто, это так, но вы уже лидеры, вы уже руководители, которые когда-то создали компании, которые создали команды. И только вы можете дальше двигаться, потому что вы несете ответственность не только за себя и свои семьи, но еще ответственность за сотрудников, за все, за всю организацию. То есть вы действительно являетесь лидерами. Все зависит от вас. Расскажите а на сегодняшний день, бату, уходящих побывать на форуме. Да, я могу сказать, что вот у нас такой шквал звонков и такой шквал писем, что я буду рада, если мы сможем всех принять все, возможные моменты организации и принять всех желающих посетить данное мероприятие. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, чи актуально организовывать такие заходы? Адже останнім часом много кто втратил веру, что что-то изменить. Чи же, наоборот, такой бизнес-форум сделает Украину инвестиционно привлекательнее? Як вы думаете? вы знаете, сейчас проводить такое мероприятие, как никогда, очень важно и необходимо. Потому что можно сесть и плакать, можно сесть и ложить руки, а можно брать и делать. Знаете, как даже самому сильному руководителю, он тоже человек, и он тоже подвержен определенной степени влияния эмоций, которые вокруг существуют. И очень важно именно этих людей сейчас поддержать, потому что основа экономики страны. Именно очень важно им дать эмоцию, энергию, позитив, сплотить людей между собой, дать возможность расширить полезные бизнес-контакты, дать возможность познакомить с бизнесменами из других стран, а для бизнесменов из других стран показать, что у нас есть потенциал, у нас есть активные люди, которые даже сейчас такое непростое время для страны, они работают, они делают и они достигают. Это очень важная вещь. Не импонуя ваш оптимистичный настрой. Дорогі глядачі, у нас в гостях була засновниця та організатор тренінгової компанії Олером Консалтінг Ольга Редзюк. Ольгу, я вам вдячна за візит, за те, що внесли ясність, якою буде ця масштабна подія, бізнес-подія року. Я бажаю вам натхнення, сил та терпіння. А з нашими глядачами дякую. я прощаюся рівно на тиждень. На все добре!